Вы собирали грибы, заблудились и решили переночевать в лесу. Как развести костер, чтобы его тепла и света хватило до утра? Нужны 3 сухих толстых бревна хвойных пород деревьев. Сделайте в каждом из них топором или ножом желобок. Такой тип костра называется охотничий. Он может долго гореть, оставляя крупные угли. Дает достаточно света, чтобы освещать место ночлега и отгонять диких животных. Положите 2 бревна вниз и одно наверх таким образом, чтобы можно было набросать в образовавшуюся нишу бересту, тонкие сухие ветки и шишки. В такой костер вам не придется подкладывать дрова в течение всей ночи.